Привет-привет! Как вы? Каникулы, каникулы! Здорово-здорово! Итак, вновь с репортажем от русской школы «Вишневый сад» для мам Лондона UK. Сказка на ночь. С вами Татьяна. Самая главная новость недели какая? Каникулы, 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 каникулы. А еще какая главная новость недели? Главная новость недели, что на следующей неделе будет снег. Настоящий снег. Верно? Здравствуйте, мистер полицейский. Здравствуйте, здравствуйте. Что вы говорите? Нет, не слышу. Что говорите? Говорите, что банк кто-то ограбил. Не видела ли я, которые грабили? Да? Нет, не слышу. Что, не то? Нет, не видела. Я не слышу. Говорите еще, громче. Громче. Это вы спрашиваете про собачку Маши? Да, побежала там налево. Видела ее. Что, что-то не то? Неправильно? Вы говорите про Колю и Сашу? Дрались ли они? Да, там куда-то убежали потом. Что-то не то? Что-то не то? Вы говорите снять наушники, тогда я услышу. Извините, пожалуйста. Да, извините, конечно, это очень невежливо. Так что вы мне говорите? Какой вы замечательный полицейский. Вы, оказывается, нашли мою книжку на улице. Ой, я вас так благодарю. Спасибо огромное, спасибо. Вы самый замечательный полицейский. Извините, это очень невежливо разговаривать с кем-то в наушниках. За это можно было меня даже оштрафовать. И оштрафовать меня как следует, верно? Ну, хорошо. Вы говорите, много хлопот. Я обязательно всем скажу, что даже вы, когда слушаете музыку, если к вам приходит не обязательно полицейский, а мама, папа, друг или кто-то еще, обязательно не забудьте снять наушники. Это самая лучшая рекомендация и самое прекрасное слово, которое передаю вам от полицейского, мистера полицейского. Вы уже бежите, не останетесь с нами. Много дел у полицейского. А сегодня я вам расскажу сказку из той самой книжки, которая почти у меня не потерялась, про гуся. А гусь-то был непростой. А какой гусь был? Завистливый. И книжка эта Сутеева про гуся. Жил-был гусь. Был он очень глупый и завистливый. А знаете, что такое зависть? Когда вам кажется, что вот то, что есть у кого-то, вам очень надо, но у вас этого нет, и вы злитесь от этого и начинаете завидовать. И всем гусь завидовал, со всеми ссорился, на всех шипел. Все качали головой и говорили: ну и гусь, ну и гусь. Как-то раз увидел гусь на пруду лебедя. Ох, понравилась гусю длинная лебединая шея. Подумал гусь, мне бы такую шею. И просит лебедя: давай меняться. Тебе моя шея, а мне твоя шея. Подумал лебедь, да, согласился, добрый был. Поменялись они шеями. Пошел гусь, сейчас я покажу картинки тоже. Пошел гусь с длинной лебединой шеей. Не знает, что с ней делать, с этой длинной шеей. То так повернет, то эдак повернет, то колесом ее свернет. Длинная она, неудобная, и управляться с ней надо знать как. Увидел он пеликана и стал смеяться. Ты, ой, говорит, и не гусь, и не лебедь, ой, сказал пеликан. Обиделся гусь. Хотел пошипеть сильно-сильно. И вдруг увидел у пеликана клюв с большим мешком.
как удобно! Клюв с большим мешком. Вот бы мне такой клюв с мешком, подумал гусь. И говорит пеликану: давай меняться. Тебе мой красный нос, красивый же красный нос, а мне твой клюв с мешком. Посмеялся пеликан, но согласился. Поменялись. Вот смотрите на картинку. Вот пеликан, а вот лебедь. И гусь, который торгует. Да? Сейчас узнаем, что же дальше. Кого же он встретил по пути? Ага. Понравилось гусю меняться. Журавлем гусь ногами поменялся. За свои лапчатые с перепоночками получил тонкие длинные журавлиные ножки. Смотрите, смотрит, не налюбуется. У вороны свои большие белые крылья на ее маленькие черные выменял. Понравилось ему черные красивые крылья. Кого же он там еще встретит? Что же он тут наменяет? Ну конечно. Долго гусь уговаривал павлина переменить его яркий хвост на свою маленькую закорючку. И уговорил. Удивительно, павлин согласился. Смотрите, на кого он стал похож, наш гусь. А добрый петух подарил гусю свой гребешок, бородку и заодно и кукареку. Свое кукареканье. Стал гусь ни на кого не похож. Смотрите, какая у нас. И птица, и не птица. И крылья, да вроде крылья. Да ноги вроде как ноги. Да не понять, что за зверь такой получился. Как же он дальше с этим будет жить? Наш замечательный гусь. Даже не знаю, что назвать гусем или как. Идет гусь на журавлиных ногах. Вороньих крыльях немножко двигает крылышками вороньими своими, но без толку ими машет. Лебединой шеей во все стороны крутит, а управляться ею не может. Навстречу ему стадо гусей. Га-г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 а. Это что за птица? Что за птица? Что за птица? Я гость! Крикнул гусь. Захлопал своими вороньими крыльями, вытянул лебединую шею и гаркнул во все пеликанье горло. Курлы-курлыку! Курлы-курлыку! Я лучше всех! Ну, если ты гусь, подумали все остальные. Ну, если же ты гусь, пойдем тогда с нами, сказали гуси. Ну, действительно, вроде бы сказал гусь. Поверили. Пошли гуси на лужок. И гусь с ними. Все гуси травой щиплют, а гусь только клювом с большим мешком болтает, не может даже траву ущипнуть. Неудобно же, совсем неудобно. Пошли гуси на пруд купаться, а гусь с ними. Все гуси в пругу плавают, а гусь по берегу бегает и журавлиные ноги свои показывает. А плавать-то не может, ноги журавлиные не позволяют. Смеется над ним гусь. Га-га-га, да га-га-га. А он им курли-курлику, курли-курлику. Потому что поменялся-то он голосом. С кем? С петухом. Смотрите, какой красавчик. Непонятно, какая птица. Ну-ка, посмотрим дальше. Вот шли гуси на берег. А тут, откуда ни возьмись, лиса. Загокотали гуси, полетели. Один гусь остался. Тот самый, конечно же, гусь наш. Вороньи крылья ему не помогли подняться. Побежал он на журавлиных ногах. Да в камышах павлиный хвост его запутался. Конечно, запутался. Тут ухватила его лиса за шею длинную и понесла. Увидели это гуси. Налетели на лису. Да давай ее щипать со всех сторон. Бросилась лиса, бросила гуся, бросилась лиса и убежала. Вот какая была интересная драка, ситуация, защита. Да? Ну и что ж потом? Что же гуси потом сказали? Вот он сидит, такой смешной, сложенный весь, как-то странно. Спасибо, гуси, спасли вы меня, сказал гусь.
Теперь я знаю, что мне делать. Пошел гусь к лебедю и отдал ему длинную шею. Пеликану вернул клюв с большим мешком, журавлю тонкие ноги, вороне черные крылья, павлину яркий хвост веером, а доброму петуху и гребешок, и бородку, и заодно кукареку. И стал гусь, как гусь, только умный, независтливый. Вот вам сказка про гуся, вот она и вся. Вот как интересно, вы видите, насколько важно не завидовать. Ничему этого хорошего не приведет. И когда вам покажется, что как будто вы завидуете, решите, что делать дальше. Завидовать или расстаться с этим чувством. Хорошо, но до спокойной ночи и прекрасных вам каникул. Увидимся через 2, а может быть даже 3 недели. Всех обнимаю, наслаждайтесь.